Время шло. Золушка взрослела и все больше охуевала, насколько несправедлива жизнь. Две шкуры ее ровесницы получали все ништяки. Тем временем Золушка сутками въебывала как дома, так и на работе. Неделя за неделей, с единственным, мать его, выходным. Но даже несмотря на это, она старалась оставаться такой же доброй, нежной, хорошей, отзывчивой в глубине души. Где-то очень глубоко, правда. И была у нее одна заветная мечта — выспаться, блять. Ну и найти свое счастье, конечно. И солнышко озаряет твою комнату, и наша красавица увидит это прекрасное утро. Проснись и пой, проснись и пой. Ну завалили свои ебальники. Разорались, всю неделю въебывала. Золушка, хуёбушка, единственный выходной, мать вашу. Идите нахуй отсюда, блядь. Кис-кис-кис-кис-кисонька. Иди сюда, моя радость, моё солнышко. Давай, иди сюда. Ах ты, сучара блохастая, к ноге я сказала! Кормить я, сука, буду! Ах ты, скотина. Опять всю ночь спать мне не давал. Всю ночь ковер трахал. Кастрирую я тебя, вот-то, блядь, а то кастрирую как барщика. Он ведь тоже когда-то веселый был. За кошками бегал по весне. Яйца лизал. Так, только попробуй сказать мне доброе утро, шкура. Половником переебу. Пора бы уже запомнить, что меня зовут Анастейша. Пора бы уже запомнить, что мне до пизды. Жри давай, сука. Мамочка, мамочка, да сколько можно? Золушка опять доширак заварила. Сделай что-нибудь. Не ссы, подходи ближе. Кушайте, не обляпайтесь, не ёрничай, сука. Моду взяла ночью заявляться. Отвечай, где ты шароёбилась? На работе въёбываю, заткнись, блядь. Я старая больная женщина, элементарной помощи не допросишься. Никакой благодарности, я за коммуналку плачу. Это ваше поколение, пидорасы, ублюдки, горите в аду. Ой, что-то на политику потянул. Почему же иногда я хочу всех убивать? Потому что хочу спать, гулять, бухать и отдыхать. А не вот это вот все, блядь. Скажите мне, где счастье, твою мать? Ах ты, педрила блохастая, я сейчас с тобой полы вымою! Сюда иди, сука! Курьерская доставка пишем! Здрасте, хуем попасть! Ну что, крысы, что скажете? А ты одень, одень его! Ну, может быть, 4 пироженки назад я бы в него еще и влезла. А я тебе говорил, не жри на ночь. Да, хуйня, конечно, полнейшая. И в Бершке сейчас скидок нет, как назло. Золушка! Золушка! Золушка, Золушка, заебали! Иду, блядь! Как же хочется кому-нибудь прижаться, поднести губы к уху и прошептать «дай денег». Нет же, въебываешь по самую замыленную сисю, не жрешь, бегать по утрам планируешь 4-й год. Ради чего? Где это счастье? Все, пойду и наебну картофанчика с мазиком. Чё это за хуйня? Старались, химичили, чуть в жопе увеличили. Хуя себе вы шустрый, СПС. Значит так, в супермаркете тритесь возле овощей, пусть думают, что вы хозяйственные. Эй, шкуры, блядь, я пойду с подружками встречусь, вернусь к часикам хуй его знает когда. Мы сегодня в пятницу играем. А ничего, что середина недели? А ничего, что ты мне заебал уже, а? Так что не пиздь. А ты все, что хочешь, исполню, бля, буду. Я хочу дракончика. Ой, вижу, тебя еще не отпустила, походу. Может, тебе попроще? Какого нахуй дракончика? Попроще. Хочу жрать и не толстеть. А, я все поняла. Ну и какого цвета дракончика ты хочешь? Где ты такую красоту напялила? Ой, сама сшила. Ебать, ты что, ногой что ли шила? Иди-ди, бля, иди бум, это песенка всех красавиц. Сейчас. С детства нас учат быть самой лучшей, биди-ди-бля-ди-ди-бум. Но я, несомненно, и так охуенно, биди-ди-бля-ди-ди-бум. Биди-ди-бля-ди-ди-бум. Ой, какая прелесть, потрясающе! Надеюсь, у вас чек сохранился? Какая счастливая, веселая, вот бы еще сумочку от Биркина. А ты не приходила ли часом?
Да шутканула, не ссы. Не бухай. Это он должен позвать тебя замуж, а ты скромно убежать. А не наоборот, как в прошлый раз, сука. Ой, тогда это получилось совсем случайно. Была сложная неделька, выпили всего по писярику. С писярика салатницы на ноги не надевают. Ну все, пора бежать. Искать счастье, твою мать. Всем подряд там не давай. И чтобы он не соскочил, терпи. Мозги там сразу не еби.